не с Пашем. Для чего она им эта слава мертвым, если молнии в тучах заплещутся жар, и огромное небо грома оглохнет, если крикнут все люди земного шара? Ни один из погибших даже не вздрогнет. Знаю, солнце в пустые глазницы не брызнет. Знаю. Песня тяжелых могил не откроет. Но от имени сердца, от имени жизни, повторяю, вечная слава героям! Слава героям! Слава! И бессмертные гимны, прощальные гимны, над бессонной планетой плывут велича. Пусть не все герои, те, кто погибли, павшим вечная слава! Вечная слава! Помним всех поименно, горе вспомним своим. Это нужно не мертвым, это надо живым. Вспомним гордо и прямо погибших в борьбе. Есть великое право забывать о себе. Есть высокое право пожелать и посметь. Стала вечную славу мгновенная смерть. Разве погибнуть ты нам завещала, Родина? Жизнь обещала, любовь обещала, Родина. Разве для смерти рождаются дети, Родина? Разве хотела ты нашей смерти, Родина? Пламя ударило в небо, ты помнишь, Родина? Тихо сказала, вставайте на помощь, Родина. Славы никто у тебя не выпрашивал, Родина! Просто был выбор у каждого, я или Родина. Самое лучшее и дорогое, Родина. Горе твое, это наше горе, Родина. Правда твоя, это наша правда, Родина. Слава твоя, это наша слава, Родина. Плескалось багровое знамя, горели багровые звезды, слепая пурга накрывала багровый от крови закат, и слышалось поступ дивизий, великая поступ дивизий, железная поступ дивизий, точная поступ солдат. Над ними кружит верх, и качается под солнцем.
поют на земле? Без нас. Кто черешни цветут на земле? Без нас. И светлеет река, и летят облака над нами? Без